Скажите пару слов для прессы. Тинчук Ево, 15.35, 3.350. Оборотов на воль. Все пробуем и пробуем. Пробуем и пробуем. Огонь. Огонь вообще. Когда сильно быстро. Она взлетает, когда Оно сильно быстро. быстро. Эй. Полегче. Центровочку можно чуть подвинуть вперед уже. Да. Она вообще у тебя вынятая. Мне кажется, она перестала заваливаться на бок. Но она вообще валит. Я не знаю, что там за обмотки они сделали, но... Какое время там? 2 минуты. Как вот это прикажешь мне теперь новую мону собирать? А лодка-то не тонет. Спасибо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А фотоаппарат при чем? С 3 минуты. Конечно, с пониманием не так же быстро.
6 минут. А? 6 минут. 6? Да. Мне кажется, хватит. Я думаю, не тебе одному. Только не говори, что ты потерял этот винтик. Андрей, не говори, что ты потерял этот винтик. Посмотри на меня, скажи, что ты не потерял этот Не, винтик. я не потерял этот винтик. Six-minute race. Подшипник развалил. Да. Нет, не развалило. It's okay, guys. Заклеилось что-то. Заклинило.